Любое наступление с беларуси будет иметь успех со стороны российско-белорусских войск там, в Украине. Будет иметь успех. И они все это понимают. Нет, у них, вот просто смотрите, у них ограниченные возможности здесь. Вот просто ограниченные. Нету сили, понимаєте? Ну, це дурость какая-то карта і Ну, В принципі, там щось, звісно, є, але в такому плані, в реальному плані, це ну, більша глупость. Зараз підтримка інших партнерів російських, вони тим не менш є, хоч їх і мало, але все одно суттєво допомагають. Після. Вторгнення на територію Росії, можливо, їхнє ставлення до Росії зміниться, і, можливо, вони втратять своїх партнерів або навпаки партнери активізуються і ще більше почнуть допомагати Росії. Давайте подивимося. Росія ну, буде п'ять партнерів. Вона якби как бы, все більше в одиночці остається. То так. Да. Единственное, смотрите, вот э, если мы там, видимо, говорим, прямая поддержка Кремля, те, которые помогали в открытую, те, которые мы знаем, что-то там по минимуму оно будет идти. Здесь э, другая ситуация. Вот те, кто поставлял какие-то детали, запчасти, к ракетам, и мы знаем, что к этому причастны очень многие страны, и вот это сама. будет, оно будет продолжаться. Вот это да. То есть скрытая такая помощь через третьи страны, какая-то, вот, знаете, такая нелегальная, это оно так и будет идти в Россию. Для все производства таки, оружия, да. Это все таки больше про черный рынок, чи влада этих стран тоже причетна до цієї допомоги и с ее згоди надается? Влада этих стран, которые помогают всем, вот из мира, помощь. Смотрите, какая-то причастна, какая-то нет. Ну, маленькое количество причастны. Здесь в основном это мощные какие-то корпорации, все, что связано с вооружением через третьи страны, каким-то образом поставляют все это. И, к сожалению, видите, они ну, мало. Ну, вони усилюють таким. Ну, к сожалению, оно ж на нас все одно літить, понімаєте? Все одно если Навіть якщо вони ракета способна вбиватися. Це Это... так не можу не запитати про ситуацію на Запорізькій атомній станції, що відбуватиметься, тому що чуємо звідусіль досить різну інформацію і про підготовку ворога, зокрема. Они, видите, продолжают там проводить какие-то негативные действия. Мы уже видели, там горело что-то, да, там был поджог. К чему это может привести? Это может привести к выбросу радиации. Они, к сожалению, выброс радиации там и так происходит периодически. И вода, и воздух. То есть за счет негативных действий это идет. К сожалению, это может просто произвести, произвести к более большему выбросу радиации. На проволоке жаль, будут все одно провокации за стороны России. Да, будут делать. Буду делать. То есть опасность для нее остается. Но в том плане, что еще раз, такое, как Чернобыль, они повторить не могут, потому что конструкция станции совсем другая. А вот все, что связано с радиацией, какими-то негидениями, там же еще есть ядерные отходы. Возможно, это еще то, что они там. Ну, еще они там творят, чудят, чудят. Цей витік радіації, який відбувається і буде відбуватися, враховуючи ваші слова щойно, він більше зашкоджує містам і селищам, які знаходяться поруч, чи все ж таки значно більше території України під загрозою. Пусто рядом. вот рядом, совсем рядом. И то, что вот они, как я уже в комментариях мне писали, что они уже там, наверное, все светятся. Ну, потому что делают то, что именно непосредственно те, кто это делает. Ну, пока так. И вода. Вот они еще что-то с водой делают. Как-то в воду это идет. Вода тоже, которая находится ближе до территории, которая находится поближе. Все, что рядом, да. От непосредственной близости. Будь витяг, все одно будуть прийняті рішення, вони вот будуть уходить оттуда. Ну, зрозуміло, чим вони уйдуть на роблять. Вони вже і так, так назвали. Стала відома інформація про те, що Росія вже розпочала відводити війська з певних українських територій задля укріплення на території Росії. Чи може це призвести до того, що повністю якісь українські області будуть звільнені від російських військових? І можемо перевірити, які, якщо таке ймовірно? Ухо Сейчас іде. Отход. Но основной уход, как я понимаю, он будет за счет определенных договоренностей. Что-то они, да, они что-то сейчас будут отводить, уводить, а потом освобождение, как бы за счет полного ухода. Ну, первые области на карте, к сожалению, не написано, но все-таки это, это левый берег и Запорожская область. Им очень нужно донецкое направление то херсончина та за напрямок напрямок ей Ну да окупазии. будем так, так по крайней мере так ну к сожалению да там не написано если вот вы свещивали конкретно Но, можем вот сэ сейчас. зараз ну, давайте они, у карт они будут уходить с левого берега херсона российские войска Ну, если мы говорим про левый берег Херсона, да, это оккупированная временная территория, она возвращается под украинский флаг. Да, да, по-любому. Не будем говорить, в каких там, там скомбинированное все это. Запорожская область. Запорожская область. Комбіновано, маєте на увазі, що частина військовим шляхом, да, yeah, частина відведення. Okay. В общем, все в місті будуть способствувати визначенню під український флаг. Запорожське направлення. Ну, сначала показано, что они да, вот то, что происходит сейчас, шантаж Запорожской атомной станции, все-таки у них еще, ну не знаю, у них еще какая-то там доля надежды, что еще каким-то образом можно подвесить войну в Украине и таким образом заморозить это направление. Но создадутся какие-то условия, я так понимаю, то, что будет происходить на территории России, когда они вынуждены будут уводить свои войска с этой